Всем здравствуйте, мои дорогие. Давно мы с вами не виделись, не слышались. Что стучит, гремит, на порог ступает. Что стучит, гремит, на порог ступает. Так, ну что, императрица может показывать как мать, маму. Веселье по поводу того, что приедет к вам либо сын, кому-то может быть внук. Ну, рыцари обычно показывают как сыновей. Вот что сын приедет, будет торжество по этому поводу. Да. Далеко он где-то был от вас, давно не виделись, но будет радостное для вас событие, приедет с деньгами, заработал денег. Да, и еще ждет, что деньги будут.